Что я тебя не скатав, и что ты хотел сказать тему по, -по проблематике прав люди? Mm -hmm. Ну, э, что еще хотел сказать, что э, э, у нас, э, вот да, был вопрос, я ни, на него не ответил. Ты спрашивал, э, это правда, что значит милиция срослась там с бандитами? Значит, я расскажу одну историю. Э, читал адвоката Коллегова, э, это такой известный в России адвокат, который в 90 е защищал там разных там персонажей, в том числе известных там бандитов. И вот то, что он пишет в своих книгах 90-х, я это вижу сегодня в Украине. То есть, как работал адвокат, например, в 90-е в Москве. Значит, когда, понятно, была коррупция, то есть и свои милиционеры сливали бандитам, например, что их там сегодня будут арестовывать. То есть там какая-то происходит там, не знаю, стрелка в ресторане, значит, встреча бандитов, и тут сообщают, что у вас сейчас будет принимать. Конечно же, звонят адвокату, Говорят, приедьте, помогите. Что делал адвокат? Адвокат в 90-е всегда возил э, с собой в портфеле нитки и иголку. Он заходил в ресторан, зашивал полностью карманы все, э, на пиджаках, штанях, все, всем зашивал карманы, в джинсах. И э, когда люди выходили из ресторана, их тут же принимало спецподразделение, то есть клали лицом на асфальт, начинали совать в карманы э, наркотики и патроны. Ну а у них карманы зашиты. И в это время адвокат вызывал э, такси и грузил, значит, туда этих своих клиентов, и они уезжали, то есть. Вот сейчас так происходит, то есть всем, любого, вас, меня можно задержать, подкидывать наркотики в тупую, в наглую просто. К сожалению, это вот такая система у нас сейчас существует. Как с этим бороться? Ну, это тема отдельного, как говорится, разговора. Вот. Но что бы хотел сказать, что... Э, э, все-таки, да, я верю в то, что дорогу осилит идущий, и, и что я всем своим да, там, друзьям, клиентам говорю, что никогда не сдавайтесь, то есть не молчите, не бойтесь, то есть если ваши права нарушены, то ну, кричите об этом, то есть объединяйтесь в какие-то там спилки, просите помощь, и мне кажется, что вот выход из той ситуации, в которой сложилась в стране, она состоит в том, что если государство не исполняет свои функции, то люди путем объединения по каким-то там интересам, я не знаю, там профспилки, громадские объединения, рухи, что угодно. Но если мы объединимся, то один может побороть там 10 тысяч, а два могут побороть тьму, да, там в Библии сказано, то здесь действует этот принцип. И вот просто людям нужно перестать бояться. Вот. И в этом мне кажется, состоит рецепт выздоровления украинского общества.